Страдание явь, и Бога правь, что значит это наша навь? Она в тебе во мне живет, и всю с Творцом тебя сольет. Когда от боли видишь плохо, тогда узнаешь, где дорога, которая туда ведет, и Божий глаз тебя зовет. Весь мир придуманный самой, сейчас разрушен боль с тобой, тебя сейчас она задушит. И молишь Бога, будь радушен, прими, возьми меня, брата, ничто не тянет, мир неладный, все меркнет, тонет пред тобой, Творец, возьми меня домой, к тебе хочу, устала я, ничто не нужно, я твоя, Творец все видит, слышит он, и говорит, твой путь пройден, тебя избавлю я от муки. Но оглянись вокруг, вот руки, что к небу тянутся, молят, чтобы улучшить свой уклад, зри и заблуждение у людей. Ведь в счастье, в Боге жить свой день, с рассветом рано просыпаться и с новым днем опять рождаться. Творить, любить и помогать, и в Боге всю себя рождать. Пути услады заблуждения, ты к ней придешь, и отражение увидишь в зеркале своем, душе нет радости в пустом. Конечно, жить красиво рада, но смысл счастья же награды придет к тому, кто с Богом был. Ведь это счастье, ты ожил. Творец в тебе живет и в каждом, а значит, жизнь твоя в прекрасном, мудрейшем знании бытия, и здесь царит гармония. Увидь несчастных, что с тобой, их ложные цели, их застой, свое развитие забыли, куда идут, не видят, или им нравится самим страдать, тогда им счастье не познать. Ведь счастье в Боге, в растворении, и в помощи, и в служении, и в благодати, что дает он нам дарованный урок. Придя к Творцу, вернулась я, и боль ушла, как не моя. Я просветление обрела, что мир людей — иллюзия. Свои мечты здесь воплощают, а счастья нет, любви не знают. Их ложные цели разрушают, мечты земли их приземляют, ни вверх, а вниз они идут, и в рай души не попадут. Творец, он рядом и далек, тебе и решать свой путь урок. Вернешься к людям, донеси, что путь прекрасный, он вблизи. Свое внимание направь на солнце, небо, свою явь, что мир творим мы в осознании, как радостно с Творцом слияние, и мудрецы средь нас живут, они нам правду даруют.